Я приглашаю Димочку Боковицкого, потому что это в тему. Я перед тем, как мы вошли, я спросил, говорю: Дима, ты в тему? Он говорит: да, я вспомнил песню 15-летней давности, но в тему. Пожалуйста, Дим. Нет, ну я так думаю, что у меня любая песня будет в тему. Потому что я, если Высоцкий говорил, я о любви не пишу, то я не пишу не о любви. Хотя он был неправ. Значит, песня действительно написана, по-моему, году в 84-м. Да? По-моему, в 84-м году она написана. И вот так получилось, что она у меня нигде не опубликована, и я как-то ее редко исполнял. А называется эта песня «Урок французского» или «Шерше ля фам». Да, и у меня тут есть такое поздравление, которое я вот сегодня буду раздавать своим любимым дамам, потому что на всех все равно не хватит. Выглядит оно немножко фривольно, вот так, вот. Ну да, вот. Так. Нет, ну она уже назад не засовывается. Да, конечно, да. В этом мире многолюдном все смешалось день и ночь, чтобы было вам нетрудно, постараюсь я помочь этой песенкой простую. Перевод не нужен нам, неустанно повторяем мы припев. Шех-ше-ля-фам, шех-ше, тужу, шех-ше, ляму, шех-ше, прынь-там, шех-ше, ля-фам. Взгляд туманный и тоскливый, дело валится из рук. Не спеши искать причину, ты послушай сердца стук. Эта песенка простая, перевод не нужен нам. Неустанно повторяем мы припев. Шех-ше-ля-фам, шех-ше, тужу, шех-ше-ля-му, шех-ше, пхын-там, шех-ше. Я буду прерывать свою песню. Я вот как раз вот это та песня, которую можно прерывать для некоторых комментариев, потому что для тех, кто только начинает изучать французский язык, я переведу припев, потому что «Шерше тужур» – это «ищите всегда», «Шерше лямур» – «ищите любовь», «Шерше принтам» – «ищите весну». Ну, правильно, слушайте, вот чувствуется, люди, знающие французский. И «Шерше ля фам» – это «ищите женщину». И я продолжу. Это что за чертовщина? Счастье валится с небес. Не спеши искать причину, дескать, нас попутал бес. Это истина простая, перевод не нужен нам. Неустанно повторяем мы припев. «Шерше ля фам», «Шерше тужу», «Шерше ляму», «Шерше пхынтам», «Шерше ля фам». Коль прошла удача мимо, не везет в который раз, не спеши искать причину, ясно каждому из нас. Эта формула простая, перевод не нужен нам, неустанно повторяем мы припев. Шех-ше-ля-фам, шех-ше, тужу, шех-ше-ля-му, шех-ше-пхын-там, шех-ше. Эту песню я исполнял в 86-м году у меня был концерт в Востоке вместе с Соколовым, который, так сказать, тоже не пишет песен не о любви. Вот, но что-то его еще до сих пор нет, но обещался быть. И там мне из зала пришла записка и просили спеть эту песню. И вы знаете, я ее не спел. Но теперь я никогда так не поступаю, и всегда на все записки я всегда отвечаю песнями. И мне до сих пор стыдно за ту ситуацию. Что? Мир, война, судьба едина, хоть истории не скор. Не спеши искать причину, ведь известно с давних пор. Это истина простая, перевод не нужен нам. Неустанно повторяем мы припев. Шех-ше-ля-фам,
шерше, toujours шерше, l'amour шерше, printemps шерше, la femme. Но если у мужчины закружится голова, не спеши искать причину, вспомни мудрые слова. Эта песенка простая, перевод не нужен нам, неустанно повторяем мы припев. Шерше ля фам, шерше, тужу шерше, ляму шерше, принтам шерше. La femme cherche, toujours cherche, l'amour cherche, printemps cherche, la femme.